Появится потом, лучше это будет сюрпризом. Это будет им действие, потому что так мы сейчас лишим их действия. Задача сложная. Давайте мы разгорячим. Машка в трусах. А где-то есть моя, найдешь обманную. Стой, стой! В суматохе дней нелегко, нелегко повстречаться с ней. Цветнет поставил. Стой! Вот в этом месте! Денис, давай Нахуй, сделаем. да. У меня уже нога, блин, болит. О, нет, не отворачивай, еще вот так, все, дальше ты не смотришь. На нее можешь чуть-чуть глаза повернуть. Поехали. С пылу с жару горячая кукурузка девочки берет. Еще разок, давай. Мы уже снимем этот момент с кукурузы. Вы сегодня отдыхаете в Анапе? Конечно. Не, натянут вроде хорошо. Вот, да. Давай, закрой глаза, ты спишь. Счастье в жизни ведь как гадание, и нежданный удар кого. На платок запахаемый по краям, и сиянка над рукаве, иду благородным своим королям. Ну что сказать, устроенный такую. Желаю знать, желаю знать, желаю знать, что будет.